Интересное пивко под вечерок, но я уже сейчас чувствую, что у меня сейчас скоро я начну чихать, так что нужно это пивко допивать. Ой, спасибо. Вот мой индикатор алкоголя дает вам знать, что в данном пивке больше 5% объемная доля алкоголя. Ой. Я все вытираю об ногу, об шорты. Все, сейчас будет в соплях, в слезах. Все, блядь, пиздец. Не, ну пиво приятно на вкус. Ой, бля. Пиздос. Аж в ухе созвенело. Дай допить. Ребят. Пиздос.